Добрый день, мои дорогие девочки. Оксана Пасечник, тренер по созданию счастливых отношений. И сегодня я записываю следующий шаг для тех девушек, которые в отношениях, для того, чтобы улучшить эти отношения. Я была удивлена тем, что меня стали смотреть и мужчины тоже, поэтому я теперь в видео постараюсь давать информацию одинаково полезную и для девушек, и для мужчин. Спасибо большое за ваше доверие, за ваш интерес. Итак, сегодняшнее видео для тех людей, которые находятся уже в паре. Либо замужем, женатые, либо только стали встречаться в отношениях, живете вместе. Ну, то есть у вас уже есть партнер. И часто бывает так, что мы ссоримся, у нас возникает какое-то недопонимание, и нам сложно бывает услышать друг друга, честно проговорить какую-то информацию, честно проявить свои чувства, проговорить свои мысли. И я всегда своим клиентам говорю в такой момент: никто не желает вам зла. Если вы думаете, что ваш партнер специально что-то выдумывает, чтобы вас разозлить, обидеть, раздражать, нет, каждый желает себе добра. Вам никто не желает зла. Каждый человек хочет добра самому себе. И когда он это добро старается сделать для самого себя, человек не всегда может предусмотреть последствия или не хочет предусмотреть последствия, которые вам могут причинить боль. Понимаете? И для того, чтобы улучшить ваши отношения, опять же, повторюсь, если вы приняли решение закончить эти отношения, пожалуйста, имеете право. Я записываю видео для тех, кто любит своего партнера, ценит, дорожит им и хочет улучшить отношения. Итак, я сегодня вам дам практику, которая поможет встать на место вашего партнера, будь то ваш муж, ваша жена, ваш парень, ваша девушка, и понять, что же у него там в голове, какие у него мотивы, почему он себя так ведет, почему он вам причиняет боль. Он не причиняет вам боль, он что-то делает, чтобы ему стало легче, но последствия этих поступков вам причиняют боль. Понимаете, то, как вы к этому относитесь. И наша с вами задача встать на его место и узнать, почувствовать, да, что же там у него в голове, на сердце, на душе, для того, чтобы лучше его понять. И я всегда говорю, для того, чтобы идти вживую разговаривать с человеком, и для того, чтобы он изменил какое-то поведение по отношению к вам, нужно быть очень устойчивой внутренне или устойчивым, да, если вы мужчина. И нужно быть спокойным в этот момент. И нужно быть очищенным от всех претензий и обид. Вот если вы устойчивы, если вы можете выслушать какую-то неприятную критику в свой адрес, если вы готовы спокойно отреагировать и донести свою точку зрения, чтобы все-таки, да, прийти к какой-то договоренности с партнером, тогда, да, можно идти и говорить вживую с человеком. Но из практики моей многолетней я делаю вывод, что очень редко такое возможно, когда человек уже долгое время над собой работал, и над эмоциональным интеллектом, и над своей уверенностью, и шаблоны старые почистил, которые создают такие отношения. То есть здесь за плечами должна быть очень большая длительная работа. Но не всегда это получается, одному сложно с этим справиться, для этого нужны проводники. Да, вот я этой работой занимаюсь, поэтому если вам нужна профессиональная помощь в создании отношений, в их улучшении, пожалуйста, обращайтесь, в комментариях под видео будут все мои контакты. Первый прием я провожу без оплаты, чтобы познакомиться с вами, с вашей ситуацией. И, собственно, практика. Нам понадобится два вот таких листочка или листы А4. Ну, то есть абсолютно любые белые листы, главное, чтобы они были чистые. Можно из тетради в клетку, в линеечку, да, если у вас детки и у вас есть только такая бумага. Можно даже салфетки взять. То есть абсолютно любая бумага. Главное, чтобы она была чистая, белая и два листа. Что мы делаем? Мы сейчас будем делать практику. Она называется «Два листа», кто-то называет ее «Два стула».
Ну, смысл я вам сейчас объясню, вы поймете, да, почему такие разные названия, но смысл один и тот же. Я хочу вам предложить название «Разговор без разговора». Я так и назову это видео. Разговор без разговора. И еще раз, давайте, да, акцентирую ваше внимание. Мы будем говорить с вашим партнером на чистоту в этой практике. И мы встанем на его место для того, чтобы почувствовать, что у него на сердце, услышать, что у него в голове, и больше его понять. То есть это позволит нам его понять и пойти завтра, может быть, поговорить вживую, но уже с пониманием, что он чувствует, уже более бережно. Опять же, всегда стараюсь, да, и свои практики давать, чтобы они были экологичными, и опять же вам предлагать, будьте максимально бережны. Отношения это настолько хрупкие, такой и процесс, и это хрупкая вещь, и сердце другого человека, оно хрустальное. А любое неосторожное действие, поступок необдуманный, он может ранить и ранить надолго или на всю жизнь. Поэтому, пожалуйста, я так думаю, что если вы пришли на мою страницу, на мой канал, вы хотите искренне улучшить отношения с вашим человеком, с вашим партнером, искренне любите, искренне дорожите, поэтому начинаем практику. Итак, мы, если это маленькие листочки, мы их раскладываем на столе, просто рядышком. Неважно, далеко, близко, как чувствуете. Если это большие листы А4, вы можете положить их на пол и тогда ножками походить. И что мы будем делать? Первый листочек – это вы. Второй листок – это ваш партнер. Да? Это ваша жена, это ваш муж, это ваш парень или ваша девушка. То есть тот человек, с которым вы хотите на чистоту поговорить. Сначала вы, если вы на столе делаете на маленьких листочках, вы кладете руку вот так вот на этот листочек. Если вы делаете на полу, и у вас листы А4, вы становитесь на один листок, и это вы. И вы смотрите на второй листок. Это ваш партнер. Можно прикрыть глаза, конечно же, уединиться, чтобы вам никто не мешал. Практика может занять от 10 минут до получаса. Спокойно подышим, стоим на этом листочке и чувствуем сами себя. Погружаемся внутрь себя. Что я чувствую к своему человеку, близкому? Я смотрю внутренним взором на себя, на второй листок. Я понимаю, что передо мной мой любимый мужчина или моя любимая девушка. Я смотрю на партнера и спрашиваю себя, что я чувствую, что я хочу сказать. И здесь можно вот прям максимально искренне, максимально откровенно, на чистоту мы говорим. И мы, если вы уединились, вам никто не мешает, лучше прям эту практику проговаривать вслух. С открытыми, закрытыми глазами, как вам идет, как вам удобно. Да, я, как правило, там, иногда закрываю глаза, иногда, если диалог эмоциональный становится, да, можно и с открытыми глазами. И вы говорите, я тебя люблю, все-таки, да, черт возьми, я люблю тебя, я хочу, чтобы у нас с тобой было все хорошо, я готова вкладываться. И мне очень больно из-за того, что ты вот так себя ведешь, как дурак. Ты молчишь, ты закрываешься, или ты на меня орешь, ругай. Я не могу понять, что у тебя в голове, что с тобой происходит. И вы вот так, как будто бы вживую, вы прям в этот листочек, вот напротив вас листочек пустой пока еще, да, вы на него смотрите, и вы туда говорите, что происходит, я пытаюсь понять, я тебя люблю, я хочу, чтобы у нас все получилось, что я что-то не так делаю, ну скажи мне тогда, я же не понимаю. И вот так вы стоите и говорите, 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 до тех пор, пока у вас есть что сказать. 1 минуту, 10 секунд, 2, 5 минут, 10 минут. Вы говорите так, как у вас идет диалог. Так, как вы бы, может быть, никогда в глаза ему не сказали. В лицо. Фух, чувствуете, что ну все сказала. Вот все, что накопилось, все сказала. Теперь вы переходите и становитесь на второй листок.
То есть вы как будто бы становитесь на место вашего партнера, вашего любимого мужчины. Вы становитесь и смотрите теперь на себя, на тот пустой листочек, на котором вы стояли только что. И теперь вы надеваете на себя роль вашего партнера. И вы прям стараетесь почувствовать, тоже прикройте глаза. Так, я теперь, не знаю, там, мой любимый Иван. Или я теперь там Азамат. Так, вот передо мной я вижу там мою любимую девушку. Так, что я к ней чувствую вообще? И вы, вот у меня сразу поток пошел, да, я начинаю считывать. И вы, как правило, это все зависит от того, насколько у вас развита интуиция, но, как правило, минимальную информацию вы можете почувствовать. У кого интуиция развита больше, вы можете считать очень много информации. И вот прям понять, почувствовать. Я когда эти практики делаю, я прям начинаю там вот или злиться, или там бояться, или истерить. Вот то, погружаясь прям в состояние человека, в его эмоции. Да, и вот сейчас я чувствую, это гипотетическая ситуация, да, я никакую конкретную пару не рассматриваю, но вот просто я пример вам привожу, я уже чувствую, что бы мог сказать мужчина. Да я тебя тоже люблю, ну что ты как курица себя ведешь? Ну вот что мы с тобой поговорить спокойно не можем? Ну вот я же вот так я думаю. Я хочу как лучше, ну что ты мне не доверяешь? Что ты меня постоянно контролируешь? Например, да? И вы стоите и считываете, и точно так же вслух проговариваете самой себе. Напомню, вы сейчас в роли вашего партнера. И вы проговариваете вслух эмоционально. Так, я вообще боюсь, что ты меня бросишь, например. Да, что у нас тоже ничего не получится. Я даже стала какие-то там, не знаю, ролики на ютубе смотреть, чтобы что-то вот понять, как там в женской психологии разобраться. И точно так же, как на своем месте, вы выговариваете все, что приходит. Вы, возможно, много удивительного для себя откроете, да, что ваш мужчина не такой уж плохой, как вы считали. Или, может быть, к сожалению, такое тоже бывает, вы встанете на место партнера и почувствуете, что любви нет, а он равнодушен. Или если вы мужчина, встали на место своей девушки, и вы понимаете, что она вас не любит. Есть какие-то другие мотивы, почему она с вами была. Или вы можете почувствовать, что партнер уже хочет закончить эти отношения. И будьте к этому готовы, когда в эту практику входите, да, потому что разговор на чистоту. И то, что нам сложно сказать в лицо человеку, мы боимся обидеть, мы боимся разборок, истерик или там последствий каких-то. Но делая эту практику, вы прочувствуете, как оно есть. И у вас может появиться желание снова встать на свое место и что-то ответить. И тогда вы сходите с этого листочка, опять возвращаетесь на свой и говорите: ах, ты такой-сякой, что ж ты молчала, я тут как дура тебе доверяю, да, например. Или: да ты мой хороший, как я рада, что ты тоже пытаешься, да, просто там, не получается у нас пока. Я так рада, я так благодарна тебе, что ты идешь ко мне навстречу. Ну давай мы тогда с тобой будем более искренними, более открытыми. Я тоже хочу, и вы говорите. Если вы чувствуете, что хотите опять стать на место партнера, вы опять возвращаетесь на его место. И так вы ходите между этими листочками столько, пока вы не почувствуете, что все, мы поговорили. Я обрела ясность. Да, мне понятно, что он думает обо мне, что он чувствует ко мне, какие у него намерения, да, что вот он, какие планы, что он хочет сделать. И когда вы последний раз на его месте, да, вы говорите там: все, я выхожу из роли, там встаете на свой листочек и говорите: все, спасибо тебе большое, мой дорогой, за эту работу, потому что вы разговариваете, по сути, не с самим человеком, вы разговариваете с его образом, который у вас в голове. Я не люблю вот эти все теоретические вещи обсуждать, потому что, на мой взгляд, они не важны. Просто я глубоко интуитивный человек. Я знаю, что есть логичные люди, которые опираются в большей степени на разум, и для вас важно, почему именно так, зачем именно так. Ну, простите, тогда я не ваш мастер, да, потому что я на это время не вижу смысла тратить. Если вы доверяете практике, оно вам заходит, вы чувствуете интуитивно, что: о, хочу попробовать мое.
заходим и делаем. Если вдруг нет, ну, на просторах социальных сетей сейчас масса других мастеров, я уверена, что вы найдете своего по душе вам, да? Итак, вы сходите с листочков, вы говорите себе спасибо, детка, что ты сделала эту практику, спасибо моему мужчине, или если вы мужчина, вы говорите спасибо моей девушке за эту практику, за то, что я вот этот процесс сделала, да, произвела его. И теперь вам нужно время продолжать уединяться. Эти листочки вы можете просто выбросить или использовать. Все, это просто листочки. В них никакой информации, никакой энергии не осталось. И вы можете сами с собой побыть для того, чтобы теперь проанализировать ту информацию, которую вы получили. То есть разговор на чистоту у вас состоялся. Вы какую-то информацию важную для себя получили. Теперь вам нужно ее обдумать. Пожалуйста, не говорите своему партнеру про эту практику. Не каждый человек к этому готов, да, если вы созрели, если вы в этом развиваетесь, если для вас все понятно, не факт, что понятно и интересно вашему партнеру, да, вы просто можете прийти к нему, например, и сказать, ты знаешь, мне кажется, я понимаю, что ты чувствуешь или там, что ты думаешь, и мне бы хотелось все-таки честно поговорить с тобой. Если у вас есть ресурс на это, помните, да, я в начале видео сказала, чтобы прийти разговаривать с живым человеком в реальности и надеяться и знать и верить, что будут изменения позитивные, вам нужно быть эмоционально устойчивым в этот момент. Вам важно быть спокойной, вам важно не иметь никаких претензий, обид. Если вдруг вы первый раз на моем канале или на моей странице, то было через видео, сегодня третий шаг, а первый шаг был как раз-таки о том, как очистить все претензии. Пожалуйста, вернитесь, если вы пропустили, или если, может быть, вы видели, но не сделали, и сделайте, прежде чем идти вживую разговаривать с человеком. Но я так думаю, что на сегодня достаточно. Про живой диалог я вам в следующем видео запишу. Как подойти к нему, или к ней, как поговорить, какие слова выбрать, чтобы максимально были изменения позитивные. Не просто опять порали друг на друга и разошлись в разные комнаты и молчим неделями, а чтобы был позитивный эффект изменения. Об этом в следующем видео. Если вам понравилось, пожалуйста, поддержите меня лайком. Для меня это очень важно. Это мне показывает, что мой труд он нужен и важен. Напишите мне вопросы, если они у вас возникли. Вы всегда можете обратиться ко мне личным сообщением абсолютно в любой соцсети, если у вас есть вопросы, которые вы захотите мне задать лично. Ну и если вы готовы к системной работе, да, вы можете записаться на первую бесплатную консультацию, где мы познакомимся, обсудим вашу ситуацию, я вам дам личные рекомендации, и вы пойдете улучшать отношения уже более системно и более результативно. Спасибо за то, что были со мной. Оксана Пасечник, тренер счастливых отношений.